Всем привет, я на рыбалке Каменка Приехал я с ночевкой Ловлю каша Тонка С чесноком Удочки на донку На плотный черта не клюет На донку клюет Поклевывает ну, Очень плохо Нахмаривает на дождь дождь не ну, ну я спалаться. не страшно. Сижу, дядька Вове, а у меня не чета. <реш> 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 а что, нет? А у меня вообще что-то Вот что-то там травы по коленам травы богатые ну камень как раз я ловил там карасил тоже стягал и караси на полкило был у меня тут и, и ну хороший короче да получится натроски ну там на троски клея много лучше назад тут сейчас вообще ни черта сейчас, не, ну, конечно, знаю, когда я сначала, сначала на той стороне, потом стою еще там. Хотя, приехал просто много травы. Может быть, я бы клювал, мне не клеет, ну, очень слабо. Ну, конечно, мы его знаем, как он, он... я. Дыб-дыб кончик и клюе, вот его поклевка все. Все, карась будет где-то у нас в мешке. Або в ведре, або не знаю. На смаре. на как всегда трава. Все наши любимые. Любимые. А? Ну что, траву тоже едят в Москву капусту. У нас то сама капуста. Чем она отличается? Ничем. Будем, будем капусту продавать. Кушать, варить. Вот, а вода теплая.

Ну ж воно, похоже, його обмінає нас. Нам Бог дає порибачити. Бог бачить, що треба людям порибачити, дохнути. І сняти вам відосики. Нічого. Іде все тоді. вітер це поду, цей димі мимо. Це очень, дуже дуже-дуже добре. Що, до мене, на ще перекинути, Живательно. И метровка удочка, карака называется, моя любимая. Сущений. Восхити закинута, чере взагалі даже не обжарало. Такий вже близько до камыша. У мене в селі вже дощ був, а тут все, допомагає нам бог, це його диск. Я не ще на хліб исторе тоже забыл. Я так, завтра тут. Це те риба гуляє, бачите, взагалі. общі. вона ще клювала, то було б світло. Ну ничего, сейчас мы ее закормим, будем тягать. Итак, ночь. И такие килограммы. Два килограмма. килограмма. Ну, тут вона є. А потом ходу мужик, як я помню, показывал ведри килограммовые корочки в половину. Я помню, на два тут Я? я за тут ловили. Ну, Ну, це ты иногда, наверное, ночи, або значить, яки его давить. от я заметил, если карашма поменьше, він клеев по дыбу. А если уже клее карач по большей полкило, то там він уже тягне. Там уже, да, там уже просто колокольчику. Хотя бы раз в неделю приезжай. Там же все. Приехал за тем, как кормил. Это на пепле и ремонтируем. Ну там мы то на мостику, да? Там не мостик, ну то там дядь Коля построил с кем-то там. Там осень построена. Что даже тут он? Ну... Вон тут завод. Я буду даже там, а там тоже панует завод. Вон уже КМШ, третий канал. Вон... И дальше не вообще. А ближе как на Мятковской же берега да, на ну, не заняй <связывая> одну Понятно. Да. Да, да я понял, что <связывая> травы не так меньше было туда. Артельно было нормально. Ну Но сейчас вот такие приехали в на отрос ловить. Тут очень мало. Все тут местные так особо. Зашел вот так. Наверное, нафиг вот здесь

Вот так пойдет. Тихе. Тихе. Нет, подожди. Вы, Вынеси вынес его еще. Мне Комусь, Потом Потом не еще немного. был... Я на что

Каша была. Я брал вообще, как, помните, брал кашу чуть, Зря стала, черная была. не клювала ты что. тут светлая каша, бачу ебать. А в светлых столках черная. Что прибать, да? Чтоб ебать, давай. Костерчик будет, доски полагал будет прохладно. Будет очень прохладно комары Где твоя палатка хуйня, как покажем, <laughs> <laughs> как мешать. Эка. Эка. с палатки душок вот этот тоже засел. То есть как не нравится. <laughs> да ты Чем

Ты вот сюда положить, он с краю полежит. Давай, положи. Сейчас покажу, что у меня костерчик будет. О, вот так обустроился. Обладки, вещи, все. Чего тут все на готово. Вот так. Пленка сейчас обкрылась на всякий случай. Вот.